сяду спокойно, поем и потом доберусь. Если что, фонарь у меня есть, так что я в темноте не боюсь ехать. Сейчас наел своего единственного фонаря тут в округе. Мне осталось ехать 1 милю, и у меня сдох фонарик. Ну что, всем привет! Сегодня вот решил записать видео, решил поехать в небольшое путешествие на несколько дней на велосипеде. Вот, последние теплые деньки, уже осень, но еще довольно тепло, правда, ветер какой-то дует сильный, но ничего, разберемся. Наверное, слышно, ветер задувает. Мне ехать больше 100 километров до моего кемпинга, и так почти каждый день. Красные горлин летают. Люблю этих птиц. Очень красивые, очень красиво поют. Железная дорога. Переезжаю через мост. Наконец-то я выбрался с этого города. Здесь хоть дует ветер поменьше. Тут такая погода странная. Вроде жарко на улице. Раз 22-23, может такое. Но ветер такой сильный, что выдувает все просто. И даже сопли текут. Еду дальше. Такая нормальная дорога. Да, 4-й путь. Еду по нему. По такой дороге ехать одно удовольствие. Какая красота. Думаю, надо будет остановиться через пару минут, что-то перекусить, а то уже еду, не знаю, часа полтора, может быть, 2. Что, проехала 2 часа, проехал примерно 30 километров. Треть моего пути на сегодня. Остановился тут в таком живописном месте сейчас. На берегу реки. Это Темза, если что. Вот. И сейчас перекушу немного. Поеду дальше. Вот остановился где-то мой велосипед на фоне реки. Красота. Сижу я тут, перекусил немного. Отдыхаю, на солнце размаривает немного. Едется отлично. На груженном велосипеде даже интереснее ехать. Получается, я даже меньше устаю. Я не стараюсь ехать как можно быстрее. Вот, не выкладываюсь на полную. Еду спокойно, еду. И получаю удовольствие. Если бы еще и ветра не было, было бы вообще шикарно. А ты едешь, тут тебе жарко, ты потеешь, но у тебя сопли с носа текут, потому что ветер прохладный, очень сильный. Даже, наверное, слышно такие порывы ветра, вообще невероятно. Такой дороге совсем не просто ехать. Вся в кочках. Средняя скорость очень маленькая. Но виды прекрасные.
Я когда планировал себе маршрут, то выбрал его для горного велосипеда. Ну, в общем, так-то я еду. У меня большая часть дороги — это гравийная дорога. Но весело, наоборот. Мне нравится такое приключение. Еду, в общем. Уже практически доехал до Ньюбери, если не проехал случайно. Потому что еду-то вдоль канала. Вот. Это большая часть пути моего. Но вообще хотелось бы за Ньюбери где-то остановиться и покушать где-то в пабе. Потому что время уже что около 4:30, и как бы я не обедал. Так, ну я, кстати, доехал до Ньюбери, наконец-то. И здесь пошел асфальт. Если так дальше пойдет, я быстро доеду. Мне показывает, что до моего кемпинга осталось 22,5 мили. Так что, в принципе, я даже очень хорошо успеваю по времени. То есть сейчас 4:30. Я, наверное, потрачу минут 10-15 на то, чтобы выехать с Ньюбери. Найду какой-то локальный паб. Сяду спокойно, поем. И потом доберусь. Если что, фонарь у меня есть. Так что я в темноте не боюсь ехать. Так, ну что, я снова вернулся на мои привычные дороги возле канала. Вот, осталось теперь только найти паб, где поесть. До конечной точки чуть меньше 20 миль. На обед рыбка с картошечкой. Так, ну что, я отлично поел, отдохнул. Немного замерз, правда, в тени сидеть. Ну ничего, сейчас быстро согреюсь, пока поеду. Мне еще ехать почти 20 миль. Вот, по таким же дорогам вдоль канала. В общем-то, та же самая дорога. Не знаю, посмотрим. Если буду плохо ехать, возможно, выеду на главную дорогу и доеду уже там. Ну, увидим. Тяжело ехать, когда ты объелся. Фух. Это еще такая дорога непростая. Нету такой ярко выраженной тропинки, прям с кочками всякими. Не просто тут ехать. Ехал, а тут какой-то дот. Ну, конечно, засрано. Я туда не полезу. Решил немного попробовать поехать по асфальтированной дороге. Ну, я даже не знаю, быстрее или нет. Потому что здесь такие сильные холмы, что ехать совсем непросто. Вернулся я, в общем, на привычную дорогу возле канала. Потому что здесь относительно плоско. Едешь хоть и медленнее, но так сильно не напрягаешься. А там очень много машин, и дорога узкая. Не очень комфортно ехать. Я, в общем, еду, уже довольно-таки потемнело неплохо. Надо фонарь вообще включить, да и одеться. Но я не хочу останавливаться, потому что пока едешь, жарко. Если остановлюсь, сразу замерзну и все.
Ну вот и совсем стемнело. Теперь я еду вот так. Что не боюсь темноты, но ехать в темноте одно то еще удовольствие, я вам скажу. У реки было ехать невозможно, там туман. Капец, короче, остановил своего единственного фонаря тут в округе. Мне осталось ехать 1 милю, и у меня сдох фонарик. 6, а тут вообще ни хрена не видно. Я вроде устроился, поставил палатку. Сейчас буду варить чай. Попью, посижу, ну буду ложиться спать. С утра покажу, как я устроился. А тут в темноте ставил палатку. Так, ну что, я проснулся. Поспал часа 2, наверное. Не мог уснуть всю ночь. Очень сильный ветер был. Просто ураган. И еще где-то рядом шоссе находится. Почему-то слышно было. Вроде по карте не особо видно, но оно есть. Ну, сейчас буду завтракать, собираться. Потому что спать уже невозможно. Уже светло. Птицы поют. Наконец-то потеплело. Солнце стало светить прямо в палатку. Я ночью замерзал сильно из-за этого ветра, потому что палатку продувало просто насквозь. Не спасало даже то, что у меня спальник и еще и плед есть. Но все равно я подмерзал. Поэтому тоже спать не мог. Наверное, слышите этот ветер. Вон, вся палатка трясется. А на завтрак сегодня овсянка с нутеллой, какой-то батончик, чай. Вот, в общем-то, и все. Что, пора собираться. Здесь я спал. Даже велосипед туда прихватил немножко. Так, ну что, выехал я с кемпинга. И у меня было 2 пути. Поехать по дороге или вот по таким тропиночкам опять. Ну, посмотрим. Это выглядит вроде так ничего. Посмотрим, что будет дальше. Потому что ехать мне опять около 100 километров. Но выехал я сегодня раньше, справедливости ради. Пока ехать вроде приятно. Только сел, ноги не болят. Немного болит 5-я точка, но это потому что я ехал без этого, без памперса. Вот, если будет сильно болеть, то переодену. Ну а так, начинаем ехать. Ветер дует сильный, конечно. Но, надеюсь, по этим лесным тропинкам его будет меньше. Хотя здесь нету солнца. Ну я даже не знаю. Я только проехал буквально 1,5 километра. И тут такой подъем гравийный. Я на него заехать на своем велосипеде не могу. У меня все-таки колесики слишком тоненькие для этого. Если так дальше пойдет, придется ехать по шоссе. И вот я ради этого поднимался сюда. Там еще чуть-чуть надо вперед ехать. Вы видите ветер, да? И вот такой был всю ночь, еще даже сильнее. Смотрела немного маршрут, и там он весь по таким дорогам идет. Я не вывезу. Ой, велосипед упал. В общем, сейчас выйду на дорогу и буду ехать оттуда. Я как бы ехал, а дорога вообще кончилась. Теперь еду вот по полю. Прикольно. Что дальше будет? Интересно, вот эти люди, которые составляли эти карты, что здесь можно проехать. Ну ладно, вот это, ладно, я ехал посередине. Там колея такая, сантиметров 20. Ну а это что? И что мне теперь делать? Ну, делать нечего, придется тащить.
Вроде недалеко, там дальше должна быть развилка. И вроде как идет все это дело в гору. Вообще, конечно, непонятно, откуда здесь вода. Наверное, самая низкая точка. Но дождей не было довольно давно. И вообще жарко на улице. Не знаю, откуда здесь вода оказалась. Вроде как солнечное место. Открытое. Почему оно здесь? Так, ну что. Грязь я преодолел. Но как это теперь чистить? Что с этим делать? Кроссовки тоже классные. Ну ладно, кроссовки фиг с ними. Они непромокаемые. В общем, приключения еще то. Не, на самом деле интересный опыт. Если бы не крапива, которая жалилась по бокам, и я весь теперь искусан этой крапивой, то было бы все отлично. Но 100 километров по таким дорогам я точно не проеду. Нужно с этим что-то делать. Время 12, и я тогда иначе опять не доеду. Слышите, это видите вообще? Ветер когда-нибудь утихнет? Что происходит? Это что? Ураган, что ли? Вроде нашел выезд, мне надо вот на ту дорогу. Сейчас я переберусь, и там вроде как можно выехать. Ура! Я смог. Забрался на вершину, и тут появился асфальт неожиданно. Все. Я больше с него не поеду, нафиг. Мне, правда, еще ручей найти было немного. Колесики немного грязные. Ботинки тоже. Появилась велодорожка. Интересно, надолго ли? Я вот все это время ехал по такой дороге. На ней снимать невозможно. Очень много машин, как видно. Очень оживленная дорога. Но едется чуть быстрее. Остановился вот там вот на заправке. И купил бутерброд с колой. Сейчас где-нибудь найдем местечко хорошее. На солнышке, без ветра. Остановлюсь. Чуть перекушу. Остановился тут напротив местного консульства. Здесь лавочку нашел. Кайф. Сижу. Сейчас перекушу. Буду двигаться дальше. Сегодня здесь никого нету. Суббота. Печально, что облака. Солнце ушло. И очень сильно дует ветер. Даже не знаю, что с ним делать. Почему-то вчера я ехал в другом направлении, и ветер дул мне в лицо. Сегодня я еду в обратном направлении. Куда вы думаете, он дует? Опять мне в лицо. Так вот и сижу здесь. В компании изредка пробегающих белок. Любуюсь на осень. Как бы мне не хотелось посидеть на этой лавочке еще часиков так 7. Надо дальше ехать. Кстати, перестроил маршрут по Google Maps, и он показывает, что мне ехать 33 мили осталось. Он думает, что я проеду за 3,5 часа. Я сильно сомневаюсь, мне бы за 5 проехать. Но было бы здорово, конечно. Сегодня я еду только вверх. Зато какие виды открываются. Сейчас, наверное, съем пару ягодок ежевики. А тут растет очень много. Очень сладкая ежевика. Прям вообще я тут ее набрал немножко. Очень сладкая. Она уже даже переспела. Уже прямо как сахар. Ох уж этот Google тоже завел меня на какую-то гравийку. Супер просто. Но хоть дорога идет прямо в направлении, в котором мне нужно ехать. Это радует. Что быть дальше? Остановился немного передохнуть у заборчика тут. Вот. Ехать еще 20 с чем-то миль. Долго, в общем. Все бы отлично, едется нормально. То есть ноги не болят. В принципе, неплохо ехать. Онемели руки, вот эти места. Просто держаться невозможно за руль. А так все отлично.
Там, кстати, 2 джипа стоят. Там кто-то что-то стреляет. Что ладно, хватит сидеть. Наушники зарядились, можно дальше ехать. Так вот едешь с горочки и опять подъемчик. В эту горку толкаю велосипед руками, просто сил нету заехать никак. Насквозь мокрый вообще. Очень хочу есть. Время 6 часов вечера, а мне еще 10 миль до кемпинга. Эти 10 миль я, наверное, и буду добираться как минимум 1,5 часа. А это значит, что будет темно. Опять рисковать с этим фонарем я не хочу. Не знаю. Но вроде как через 5 миль есть какой-то паб. И я думаю, я все-таки в нем остановлюсь. Поем. А уже остальные 5 миль кое-как там в темноте доеду. Быстренько, наверное, отдохнувший, со свежими силами, так сказать. Потому что туда, куда я еду, там есть какое-то кафе, но, я не знаю, 10 минут я чуть не могу, не дотерплю, наверное. Вообще как-то силы кончились. Вспомнил, что у меня есть вяленая говядина. Сейчас пожую и, может, сил прибавится. Наконец-то добрался до первого попавшегося паба. Заказал сейчас еду, жду. Поем и поеду. Мне ехать еще 7,5 миль. Google показывает 45 минут, но 600 футов подъема и 400 вниз. Я не знаю, как я поеду. Наконец-то пришли, принесли еду. Вот сегодня вот так. Что я в кемпинге? Ставлю палатку. Палатку поставил. Костер развел. Посижу и спать. Сижу я тут у костра, греюсь немного. Надо, наверное, сказать, что я жульничал. И от папы я добрался на такси. Да, я знаю, что вы все скажете. Но так получилось, что я сидел и подъехало такси, микроавтобус. И оттуда вылезли куча людей, и таксист уезжал. Я подумал, что это может быть знак, и спросил его. Он согласился меня довезти с велосипедом. Так что я воспользовался этим. И не зря. Ведь дорога была сплошной подъем. И ехали мы минут 20 на машине. Представляете, сколько это было на велосипеде? Хотя показывало 10 километров. Ну не 10, чуть больше. 8 миль. А так я зато раньше прибыл в кемпинг. Расположился. И, в общем, отдохну и буду спать. Ну что, всем доброе утро. Вот и наступило утро 3-го дня. Сейчас пойду умываться и готовить завтрак. А там уже выдвигаться. Поспал, кстати, более-менее. В общей сложности, наверное, около 9 часов. Но часто просыпался из-за ветра. Такие сильные порывы ветра, что от них просыпаешься. Палатка вся ходуном ходит. Так я сегодня поеду. Мне и так уже все лицо обветренное. Ну, вот здесь я сегодня ночевал. Такая поляна. Еще можно арендовать вот такую вот юрту. Сегодня на завтрак также кашка с сиропом, батончик Белвита и чаек. Вода закипела. Дело за малым. Собрать палатку и вместить все это обратно на велосипед. Еду на ката, совершенно никакого нету. Ветер дует опять в лицо, куда бы я ни повернул. Еще солнца нету. Довольно-таки прохладно. Стесняшка стоит за забором.
вроде выехал я с холмов. Теперь Google мне предлагает ехать по шоссе. Но это не магистраль, поэтому можно на велосипеде. И там должна быть широкая обочина, так что думаю, все будет нормально. Единственное, что будет скучно ехать. Но в этих шоссе есть свой плюс. Потому что, как ни странно, едешь быстрее. Я так думаю, что уклон меньше. Меньше подъемов, они более плавные. И общая скорость получается выше. Ехал по шоссе, в общем, по вот этой вот обочине. И внезапно появилась велодорожка, откуда ни возьмись, просто из кусков примкнула к шоссе, и я теперь еду по ней. Хай! Google так сказал, что мне нужно взять второй выход. Я испугался, что мне туда, вон туда. Не, я не хочу опять по шоссе ехать. Поеду здесь лучше, второстепенно. Как бы по этим шоссе можно ездить. Обочина нормальная, широкая. Но не всем водителям это нравится. Видимо, не все правила знают, что на самом деле можно на велосипеде. Только по магистралям нельзя ездить. Наконец-то я выбрался в какую-то цивилизацию. Здесь даже есть велодорожки. Правда, с них надо прыгать с одной на другой постоянно, но ничего. Зато тут меньше дует ветер. Останавливался тут перекусить. Не очень хотел, но удачно попалась заправка, и я решил остановиться, поесть. Было какое-то оправдание, то, чтобы остановиться. Вот, тут на каком-то поле съел, разложил коврик, поел, и сейчас отправлюсь дальше. В принципе, мне ехать 22 мили, так что все хорошо. Еще помимо ежевики растет вот такое вот растение с плодами. Может, кто-нибудь знает, что это может быть? Тоже кусты. И мне кажется, это какая-то дикая слива. Но я могу ошибаться. Чтобы выбраться с того поля, тут есть такой проходик. Или придется объезжать 100 метров туда. Есть небольшая проблема. Этот куст просто оккупирован особью. И какие-то они очень активные, если честно. Скажите, вы бы прошли здесь или нет? Потому что идти мне нужно с велосипедом. И я понимаю, что можно перейти быстренько, но с велосипедом это делается куда медленнее. Что, думаете, сделал я? Прошел и поехал. Так как я ленивый, я прошел. Меня не укусили, мне повезло. Вот такие дороги самые идеальные. Едешь, машин нету. Любуешься тут на поля всякие. Если бы не ветер, было бы вообще все идеально. Тут, конечно, нереально красиво и спокойно. Но когда ты едешь и видишь такое, вообще не хочется на этот холм заезжать. Забавно, ехал, увидел на дороге, фонарик лежал, включенный. Поэтому я его заметил. Даже не знаю, что с ним делать. Себе забрать или туда ставить, может, кто за ним приедет. Не знаю. Дорога, кстати, оживленная. Узкая и оживленная. Вообще супер. Я решил его оставить около дороги, здесь положил. Может, кто-нибудь заберет. Кстати, там едут какие-то велосипедисты, может, они. Далее оказалось не их. Но вроде как они едут двойной компанией, может, спросят там, кто дальше. Может, кто потерял. Все-таки вещь не дешевая. Вот такие виды открываются. Шел тут прогуляться по полю. Идешь. В кустах дырка. Туда так смотришь, такой вид открывается. Ну, что скажете? Кто подскажет, что растет на поле? Такие вот цветочки. И листики. До дома осталось примерно 16 миль. Уже совсем недолго. Google пишет 1,5 часа, но навряд ли. Так, ну что, походу Google меня решил повести по такой дороге, как вот там вот внизу. Вдоль канала. История повторяется. Очень, кстати, миленькая дорожка.
Немного каменистая. Ну ничего. Тут хотя бы ветра нету, это радует. Вот ешь. Я не мог не остановиться, чтобы не заснять этот прекрасный мост. Охренительно это. Как живописно. Так, ну что, я уже в знакомых местах. До дома осталось примерно 9 миль. Но тут я уже рядом с домом. Уже легко на душе прямо стало. Что, остаются последние километры. Уже меньше 2 километров. Вот. Подходит к концу мое путешествие. Ну что, я наконец-то добрался до дома. Вот, больше 250 километров проехал за 3 дня. И, наверное, больше 2 километров подъемов. Да, 2 километра подъемов. Было нелегко, но, в принципе, я доволен. Вот. Добрался засветло. Сегодня около 70 километров проехал. Меньше, чем за предыдущие 2 дня, но было нелегко. Ноги уставшие, конечно. Вот. Все болит. Но мне нужно было это сделать, понять. Вот. А теперь 3 недели отпуска. Ничего не делания, точнее, никаких физических активностей, наверное. И мы с друзьями поедем в Альпы. Так что подписывайтесь, не пропускайте. Всем пока.